Сімон III, Божью милостью король польский, великий князь литовский, русский, прусский, жамойцкий, мазовецкий, инфлянский, той уж Божью милостью назначенный король шведский, готский, вандальский и великое княже финляндское и иных. Мы, господар, знаючи быть и повинность нашу, и ж есть матым паньством, на которых нас пан Бог с ласки и воли своей святое, за добровольным обо двух народов короны польское и великого князства литовского обранним посадите рачил. Повинни права, вольности и свободы их не только цело и непорушно держати, але чтобы наиболее примножати справедливость и оборону учинити. Хотячи их завжды прав, вольностей и свобод вшеляких, прикладом продков наших прибавляти и примножати. Слава королю! Почтивому нічого нет мільшого над тое, гды в айчызне своей безпечне мешкаючи не боится, абы яго хто на доброй славе яго змазати, альбо на теле и на здоровью яго образити, альбо теж на уласной маятности яго укрывдити мог. Тогды то нічому іншому одно право прочитать и маять, за которым от кождага покою седить, а жадного усильства, оболжения и укрывжания на собе не поносить. Бо то цель и скуток всех прав ест и мает быть и на свете, абы кожды добрую славу свою, здоровье и маятность в целости имел, а на том усем жадного ущербку не терпел. И то есть наша вольность, которую все между иншими народы христианскими хвалим. А вы о нем ведал, а будучи добро ведомы, а вы яко сам себе и по пудливости свои гаймовал, и вот лух права писаного справовался, а никого не крыўдзіў. А если которому народу стыд прав своих не умети, поготовю нам, которые не общим яким языком, але своим властным права писаные маем, и кождага часу, чаго нам потреба у отпору всякой крыўды,